Всім привіт! Мене звати Солдат у Сіді, і сьогодні у нас випуск подкасту Незвичайне питання. Основна ідея цього подкасту в тому, що люди і користувачі Фейсбуку ставлять питання анонімні і на різні теми. І сьогодні наша тема це роми чи ромська діаспора. І у нас сьогодні в гостях привіт, я Петро Русанінко. Я Ром і хочу відповісти на деякі ваші питання. Перше питання, чому треба казати роми, а не циган. Типу, яка різниця між цими двома uh -huh. термінами? Щоб так провести паралель, це як е, нігр або афроамериканець. Цигани це придумано в радянські часи, uh -huh. і це вже е, є стереотип про те, що це найнижчий слой е, спільноти, uh -huh. це дискримінаційне слово, яке не використовують в європейських країнах. У ромів є. мова, звычайно. и как ее можно выучить, ну, Чем можно его выучить а, тут а, в Украине, а в Украине, ну звучайно можно. Как вариант, это словари, которые есть в общественном доступе в интернете, mm -hmm. э, их очень много и с разными диалектами. Это как один из путей. Потом второй путь это, конечно же, живое общение с ромами, да. Ну мы не говорим о каких-то курсах, их нету. Mm -hmm. Ну, вот це ті пути, які я знаю точно. Чи є напруження конфлікт в спільноті серед осіб ромів і е, кочевих? Знаєте, ну, ми ж теж люди. У нас є конфлікти. А насамперед, кочеві або осідлі, то між такими якимись моментами я не чув про конфлікти. Чому дівчатам рідко дозволяють отримувати. повного света, или знаете, в целом, до ставы uh, прав жінок? Это вопрос, который на данный момент сейчас есть очень актуальным в румском рос... общении. Вот, например, uh, я лично Снял фильм, mm -hmm. в котором понимается именно эта проблема, почему ромским девушкам не дают возможность получать высшее образование, почему ромские девушки не могут выходить замуж за не Рома, mm -hmm. грубо говоря, у нас говорят за гаджо. Проблема поколения, где говорится о сохранении нашего, нашей идентичности. И ромская женщина по традициям имеет порядок своих обязанностей, которые, в принципе, ее в чем-то ограничивают, как, например, в получении высшего образования. То есть она mm -hmm. должна сидеть дома, она должна э, расти детей, рожать детей, э, стирать, убирать, готовить, и на этом ее обязанности заканчиваются. Всем остальным занимается в семье мужчина. Mm -hmm. Зарабатыванием денег и тому подобное. Женщина не работает. А какое ваше особое ставлення до прав женок и ромак? Женской части в нашей общине очень не хватает. Их единицы тех женщин, которые сейчас мы видим по волонтерским каким-то своим заслугам, э, выходят, грубо говоря, в люди. А, мне кажется, что Именно соотношение женщины и мужчины тогда бы давали бы совсем другой результат работы Ромы, Рома в Украине и какой-то интеграции ромского населения в украинское общество. Конечно же, я против дискриминации женщин в своей общине. Я на эту тему снял фильм. Как только... он называется? «Допоки горить в огонь». Угу. Там поднимается именно эта проблема. Она для меня показалась очень актуальной. Пытание про баронев. Угу. <laughs> Через правды бароны имеют великий вплив на спеллоту в місті, в регионе, в стране. В каждом поселении есть старшина, которого mm -hmm. выбирает сам сама община, которой они доверяют, которые имеют много опыта в решении каких-то э, вопросов и который будет представлять их общину, например, э, с общественностью украинской с правоохранительными органами и так uh -huh. далее на это на все есть доверительный человек который ну грубо говоря называется барон он несет ответственность за это такая страна в стране вы должны понимать это это может сейчас как-то странно будет звучать но это так и есть и это как как Циган інтелектуал. І чому від вас так від вас? Я думаю, що угу. людина мала на увазі від, від ромів. Угу. А, зараз буде цитата. А так часто смерди. смердить. Смердить. Ну, смердить. <смеш> таке питання, якщо чесно. <смеш> людина, яка задає це питання, я думаю, вона повинна розуміти, що кожна людина це окрема особистість, так? <смеш> І чому від них смердить? Ну, давайте ми з вами зустрінемося. <рес> <рес> і ви понімай. Я не знаю, як, як відповісти на це питання. А про цигана mm -hmm. Циган інтелектуал. Циган інтелектуал. Чи існує таке поняття? <рес> Циган інтелектуал ні. Ром інтелектуал існує. <рес> Зараз теж буде цитата, звичайно, чому роми. Uh, чи цигани після того, коли попросили гроші в перехожих і ті їм не дали гроші, uh -huh. починають плювати на людей. <реш> я, я не знаю, я Простите. Я думаю, здесь нужно просто подойти к моменту лично самому. Uh, я не можу отвечать за всі мільйони ромов, Простите, а почему, они, почему они плюют? Я не плюю. Я лично не веду такой статистики, если честно, не знаю. Ну, а быть вы знаете, чей сной такая статистика? Я просто знаю, что есть статистика граждан Украины вакцинирована, mm -hmm. но отдельно э, Ромы... У нас просто нет такого разделения, что граждане Украины... Э, в статті, в документах, это крымские татары, это uh -huh. ромы, это там ещё кто-то, это русские, єсть громадяни України. Як самі роми бачать проблему стереотипізації свого, свого етносу і як ви працюєте з цією стереотипізацією? Чи працюєте ви з Ого. Я так понимаю, что подразумевается то, что работаем ли мы с преодолением стереотипов. Mm -hmm. Правильно? Да. Yeah. Конечно, работаем. Я вот здесь в студии пытаюсь э, какой-то стереотип уже э, убрать. Я не знаю, о том, что Рома не интеллектуалы, от них плохо пахнет или еще что-то. Э, мы, конечно же, делаем множество проектов. Вот я лично подхожу с какой-то... Наверное, творческой стороны к этому mm -hmm. я снимаю фильмы, делаю такие проекты, как Ромские образовательные форумы э, и тому подобное, которые, кстати, пройдет во Львове mm -hmm. в мае. Чему Рома яскраво одеваются и далее чему выселяться на кладбище? Яркая одежда это, наверное, такой исток с традиции. У mm -hmm. нас очень яркая культура, и цвет одежды он тоже яркий. Праздничный, Еще говорят а по поводу кладбища. Здесь э, очень двойственный такой двойственный вопрос, потому что на самом деле я видел лично и присутствовал на похоронах, в которых действительно есть такая традиция петь. Угу. Но он, это не подразумевает под текстом, что они веселятся. То есть песни это может быть скорбь, которую они пров... угу. провожают человека. Вот это такой момент. Веселяться. Танец это может быть как ритуал. Mm -hmm. эм, то есть это, этому есть место быть, это действительно существует, но я не скажу, что это популяризировано среди ромов. Нет, абсолютно. Ну и так уж нажихлые. Типа, просто ну, символ, да, да. это символизм. Чему вы живете выше в таборе, mm -hmm. видомовляете від сучасного способу современного способа жития, mm -hmm. вид канализации, побудови карьеры, mm -hmm. и чи вырубляете вы ви с чего-то сами? Я никогда не жил в таборе, ну исключительно только когда приезжал к родственникам в гости. Просто такие подобные вопросы, это исключительно стереотипное мышление. Действительно, есть таборы, есть какие-то еще устаканенные традиции, замкнутые таборы, если мы говорим отдельно о, например, о Закропатии, mm -hmm. где этот вопрос остро поднимается. Да, этому есть место быть, но это маленькая часть из всей страны в которой не происходит того, чего происходит на Закарпатье. И мы сами ромам пытаемся этот, это, это уже давно э, сделать неактуальным им и объяснить. Это долгий процесс. Как на ваш погляд? Иснует дискриминация ромов в Украине? Конечно. А как? Подобный вопрос это уже говорит о том, что вот там на улице, за окном, э, присутствует дискриминация по отношению к ромам. И це все? Нет, конечно же, есть очень много случаев. Например, я лично занимался а, проектом а, Помогал, а, когда мы устраивали ромских деток в броварскую школу. Uh -huh. а, у них не было документов, им отказывались их делать, и а, дирекция, она не хотела идти на уступки а, в этом во всем. И даже сам директор говорил о том, что я это делаю только чтобы защитить детей, потому что дети э, ромы попавшие в класс по ее какой-то личной статистике они, им будет очень тяжело родители э, детей украинцев не хотят чтобы их детки учились mm -hmm. с, э, ромскими детками когда вопрос поднимается о ромской школе о ромских классах это же момент тоже дискриминация правда mm -hmm. и мы бы сами уже не против тут палка в двух концах которую мы пытаемся решить сами и ищем ответы Конечно же, в медицине много дискриминации в полиции, если ты э, имеешь темную цвет кожи э, угу. и ты идешь какой-то группой, ты, ты не одет, грубо говоря, представительно сразу тебя считают вором и тому подобное. А вы сами лично ли я поддавался да. дискриминации? Uh, да, это было, правда, в Донецке. Я, когда пришел в высшее учебное заведение, uh, меня пытались в группе всегда дискриминировать, но я открыто говорил, что я ром. Но потом, со временем, я сам как-то этот стереотип поломал в них, я начал активно, активность проявлять в uh -huh. интересах колледжа, в котором учился, и так этот стереотип абсолютно исчез. А что можем мы сделать, граждане Украины, люди, которые живут? зараз, мешкают в Украине для того, чтобы снизить уровень дискриминации, что-то Типа, Ты быть, мы можем что-то читать, я не знаю, брать участие в каких-то форумах, чи что Ну знаете, я не могу заставить человека исследовать ромскую культуру, если она ему не интересна, правда. Но могу только сказать, что она действительно интересна, ее можно покопаться, посмотреть. Наверное, начать с себя нужно и попробовать входить в проблемы этого населения, потому что оно точно так же очень остро реагирует на какие-то обиды и закрывается. То есть мы этим, мы только усугубляем ситуацию, что получается страна в стране действительно такая. Угу. Мы, сами, мы сами пытаемся открыть эти ворота изнутри, но мы боимся потерять какую-то свою идентичность в этом во всем. А боимся только потому, что культуру нашу дискриминируют, например, э песни и танцы это уже такие, знаете, стереотипы, если mm -hmm. поют, танцуют, все, значит, цыгане mm -hmm. пришли, э ничего хорошего не ждите, я не, не говорю о том, что можно их любить или, или их не mm -hmm. любить, но относиться к ним как к людям и не распространять свое личностное отношение на всех остальных вокруг и включая детей потому что будущее поколение я бы хотел очень попросить и посоветовать Дуже вам за увагу до наступной встречи.